Вот, друзья, Казань, перекресток Будаванцева, Беломорская. Ровно год назад я делал отсюда съемку, что ничего не чистится, сугробы накапливаются. Точно так же, как в прошлом году. Вот машины буксуют, накапливается. Чихать хотела власть вообще на казанцев, на жилплощадку. Вот гора выше человеческого роста. И пошло дальше. Эти горы везде. Вот здесь остановка считается. Вот сейчас, в прошлом году, вот здесь мы ехали, и здесь была целая река говна, фекалий, текла из прорыва канализации. Вот нечищенные дороги. Машины еле как в две полосы разъезжаются. Самая наглая, хищническая, буржуазная власть, паршивая власть, гнилая, находится в Татарстане, в городе Казань.